Буквально недавно на просторах сталкерских пабликов появилась новая сборка на Anomaly под названием Mystic, и я был очень сильно удивлен количеству актива и охвата данного проекта. Буквально везде число репостов данной сборки просто зашкаливало. Наверное, это что-то крутое на уровне Ридекса или Гамма, подумал я. А вы знаете, что я очень люблю новые сборки по причине того, что можно глянуть новые механики, интересные аддоны и так далее. Поэтому, недолго думая, я решил во всем этом деле разобраться. Что это за сборка? Почему именно Mystic и как название отражается на проекте? Сравним ее с другими сборками и сделаем выводы. Всем привет, это Крамер. И у нас Mystic, новая сборка на Stalker Anomaly. Вначале перейдем к описанию сборки. Вы это и сами можете прочитать. Но вкратце, в чем суть? В чем фишка сборки? О чем сборка? Посмотрим, что насчет этого пишет автор. Более 270 модов. Моды изменяют геймплей, добавляют новые квесты, оружие, улучшают графическую составляющую. Отличительная черта сборки – наличие всех 4 сезонов. Здесь важно отметить, что время года игрок должен выбирать сам. Они не будут меняться сами по себе. Смена сезона происходит за счет изменения профиля в мод-органайзере. Ничего сложного здесь нет. Очень важно не забывать ставить все патчи и обновления при установке. Это кратко по сборке. Все понятно? Ну да. А теперь начнем с того, что игрок увидит в самом начале после установки мода. Это главное меню. Выглядит оно приятно. Имеется анимированный персонаж в углу. При начале новой игры, как обычно, нужно выбрать группировку и стартовое снаряжение, плюс другие настройки. Здесь все примерно то же самое, что и в других сборках. Идем далее. Анимация рюкзака уже никого не удивить. Это есть во всех сборках, которые так или иначе обновляются авторами. Здесь они тоже есть, но не на все типы рюкзаков. Это не критично важно. Просто стоит отметить, что давно, когда я делал обзор сборки Escape from Pripyat, там на каждый рюкзак была своя собственная модель. Но все равно большинство игроков, скорее всего, отключат эти анимации и вовсе. А вот дальше уже интересно. Каждое переодевание, ну почти, того или иного комбинезона сопровождается анимацией. Выглядит это круто. Опять же, это не авторская разработка, как и большинство модов в других сборках, а не только в этой. Данный мод уже можно было увидеть в Атоме, и скорее всего его уже разобрали в другие сборки. Сюда можно отнести и анимацию надевания противогазов. Выглядит потрясающе. Каждый противогаз имеет свою модельку. Сборка включает аддон New Levels, что автоматом добавляет 4 локации, одна из которых лаборатория, и одну сюжетную линию, которая довольно продолжительная по меркам Anomaly. Помимо этого добавлены новые задания у чистого неба, военных, ученых, а также сюжетные персонажи Анна у Долга, дезертир на свалке. В сборке, помимо уже привычных способов прокачки персонажа через способности и навыки, теперь появилось окно талантов, где, подобно Мизери, вначале нужно выбрать интересующий игрока класс. Далее нужно просто играть. И со временем можно будет получать очки, что позволит прокачивать интересующую ветку вручную. При желании очки можно перераспределить. Очень крутой аддон. Как ты знаешь, друг, в сталкере нужно очень много ходить, а также бегать. Бегать и прыгать от мутантов.
И все это невозможно без нормальной клавиатуры. Моя старушка служила мне более 5 лет. И вот во что она превратилась. Пора бы ее обновить. И очень удачно со мной связались ребята из Зоны 51. Это очень известный, крутой и главное проверенный бренд. И отправили мне вот такую красотку. За что им огромнейшее спасибо. Клавиатура невероятно удобная. Очень порадовал боковое расположение букв на клавишах. Удобно отключается и подключается к невероятно длинному кабелю. Для меня это огромнейший плюс. Спереди имеется вот такой логотип. Но главный для меня плюс — это максимально удобное и приятное нажатие клавиш. Плюс она почти бесшумная. Я очень стараюсь извлечь из нее какие-то звуки. Кроме того, она достаточно тяжелая и будет уверенно располагаться на вашем столе. Более подробную информацию можно получить на сайте производителя. А по промокоду в описании к видео вы получите 20% скидку абсолютно на любой понравившийся товар. Так что если задумались обновить клавиатуру, то самое время. Кроме этого, Зона 51 предлагает игровые кресла, столы, гарнитуры, мышки, аксессуары и комплектующие. В общем, заходи, вдруг какой-то хабар приглянется. А мы идем дальше. Один из моих любимых аддонов на токсичный воздух в сборке идет по умолчанию. И это отлично. Почему-то нигде его не используют. Нужно напомнить, персонаж мода — это сталкер. Он ходит по подземельям, радиации, загрязненной территории, и противогаз и фильтры просто необходимы. Появились новые фильтры, в том числе и самодельный. Особо радует, что при наведении на фильтр указывается, подходит он или нет для данной локации. Определенно, аддон топ. Обновились все электронные девайсы. 100% они используются сейчас во всех сборках. Но как же здорово они выглядят. Именно вот такие обновления очень важны. Именно так мы представляли эти детекторы, когда были мелкими. Также добавили и новые устройства, среди которых GPS-маяк и дальномер. Также ввели зажигалку. Можно вспомнить и сравнить с зажигалкой ZDR с вот этой. Был произведен ретекстура ящиков для хабара. Опять же, старые ящики также можно встретить. Почему бы и нет? Тем, кто не любит систему Body Health System, у того сегодня праздник. И наоборот, любителям магазинного питания придется играть по старинке без магазинов. Помните, как во всех сборках исчез хабар из тайников, и найти что-то можно было, если вы получите метку на тайник, как это был Сталкер Тень Чернобыля. Понятно, что это было сделано, чтобы снизить нагрузку на движок. Все, прежние тайники вернулись. Повлияло ли это на стабильность? Вылетов по нехватке памяти не встречал. Помимо ретекстура и замены старых мутантов, которых мы видели в других сборках, появились и новые мутанты. Тут чисто вкусовщина. Мне нравятся сталкеры и мутанты из Метро 2033. Разве что библиотекарь выглядит по-васянски. Но от Виндиго из Ведьмака можно словить состояние дикого кринжа. Аддон на домашних и нейтральных животных. В зоне появились вот такие лисички.
Сторожевые псы. Встречал белую ворону. Но вот курица, гуляющая по базе, выглядит странно. Ну да ладно. В аномалии появился транспорт. Очень много транспорта. Техника прям везде. В то же время техника за территорией смотрится довольно круто. Здесь идеальное попадание. Убивая других NPC, игрок будет находить бумажные деньги или монеты. Чтобы они поступили, грубо говоря, на электронный счет, нужно их положить в кошелек. Из кошелька можно также и брать деньги. Зачем это нужно? Возможно, для придания иммерсивности. Знаю, что в моде тебя могут ограбить. И возможно, эта фича здесь и пригодится. Фича, когда ты берешь деньги из кошелька. А так, вполне нормально. Когда вы выживаете в зоне с напарником, вы будете так или иначе отдавать ему команды. Если ваши руки заняты, например, оружием, все команды будут анимированы. Выглядит круто. Когда в ваших руках ПДА, оружие и другие предметы, можно заметить приятный блюр при беге. Может, кто помнит, в Арее была фича, что в рюкзак нужно было перекладывать предметы. Вот теперь что-то похожее есть в аномалии. Вещи можно перекладывать в рюкзак или ящик для патронов. Не то чтобы часто этим будешь пользоваться, это просто есть. Открытие рюкзака происходит нажатием правой клавиши мыши. Но не пробуйте переложить рюкзак в рюкзак. Теперь над трупами NPC будут летать мухи. Минусы. Мухи начинают летать буквально сразу. В той же Арее это происходило после определенного времени. А в ОЛР и вовсе трупы превращались в скелеты. Но все равно приятно, что ведется разработка в этом направлении. Ждем обновления аддона. Теперь на общей карте можно увидеть содержимое тайника, если вы предварительно заглянули в него. Также список обора будет и для ваших схронов. Привет тайникам из ОП, или маякам из народной солянки. Абсолютно все схроны имеют лимит, так что лучше иметь много различных ящиков и делать сортировку лута. Появилась новая броня. Различные бронеразгрузки, бронежилеты. Это очень похоже на Тарков. И ничего плохого тут нет. Но иконки лучше переделать. А то один мод по сталкеру уже забанили. В сталкере появились наушники, но пока что это только шлем. Они дают пси-защиту и гашение удара. Помимо этого, они участвуют в крафте. Можно будет делать такие крутые шлемаки. Добавлено очень много шлемов, опять же из Таркова. Из-за токсичного воздуха логично, что применение найдут только те, в которые будет встроен противогаз. Теперь лучше не кушать все подряд, иначе можно отравиться. Важно проверять состояние еды. Узнать об отравлении можно, нажав клавишу Patch Down.
после чего откроется вот такое окно, где во вкладке «Информация» можно детально почитать об отравлениях. Важно отметить, что медики не лечат отравления. Нужно использовать специальные препараты, и со временем отравление пройдет. Фичи вроде бы и нормальные, и вполне логичные. Посмотрим, что из этого выйдет. Во фляге можно набирать воду. Для этого нужно подойти к специальной колонке. Обычно на карте она отображается соответствующим значком. Подходим к колонке и нажимаем F, чтобы наполнить пустую флягу. Но вода во фляге будет грязная. И ее после этого нужно очистить. Даже прокипятив воду, она не станет чище. Обязательно нужно применять очищающие таблетки. Помимо колонок, воду можно набирать в водоемах. Это, конечно, применимо, когда у тебя есть лишняя таблетка, например, найденная в тайнике, и не нужно покупать питьевую воду. Взлом ПДА один из самых крутейших аддонов, которые я видел на Аномали в последнее время. Теперь не обязательно ходить к технику, всего лишь нужно иметь определенную флешку в инвентаре, после чего берем в руки ПДА и начинаем взлом. Нужно заполнить расшифровку внизу на 100%. Это своего рода мини-игра. В случае провала вы больше не сможете взломать данный КПК. Уже тяжело представить Аномали без паркура, но даже спустя много времени находятся люди, которые говорят: «О, ты попробуй потянись с рюкзаком, ты охереешь от тяжести». это игра, а ты попробуй найди артефакт в реале, так что в сборке паркур тоже есть. Иногда у торговцев бывают очень выгодные скидки на определенные товары. Не пропустите сообщения сталкерской сети. Было добавлено огромнейшее количество мебели. Страшно подумать, в хорошем смысле, как из этого всего можно обустроить убежище под себя. Заметил значительное увеличение количества коробок и лута на локациях. Теперь еще пуще прежнего можно бегать и проверять все, что видишь. Ну, что расскажешь? Каждой сборки изменяют модели сталкеров, и Мистик в этом плане не исключение. Некоторые модели очень крутые, а некоторые очень не крутые. Какие-то аддоны бывают крутые, а какие-то чисто посмеяться и повеселить игрока. Здесь именно последний случай. Шикарный и угарный мод на средний палец. На геймплей он никак не влияет, но как же это угарно. Особенно фак, курица. Как и в других сборках, изменены текстуры металла, бетона, строений. Смотрится все это круто. Потянуть бы до такого уровня растительность. Когда-нибудь дождемся.
Были добавлены фильтры отслеживания для оружия и брони. Что это такое? Когда вы наводите на пушку или комбинезон, автоматом будут подсвечиваться, например, ремонтные наборы, боеприпасы, составные части. Все это удобно можно включить и отключить. Удобно, так как позволит сэкономить время. Теперь при попадании во врага вы будете это видеть, так как будет отображаться хитмарк. Этот мод можно отключить, как и большинство других, но маркер серый не прям отчетливо заметный, так что пойдет. Как и в других сборках, Мистик расширили ПДА, а именно мини-игры, черный рынок, рейды, заметки и так далее. Также доступны объявления в основном КПК и расширен таблица отношений между группировками. Для себя отметил улучшение системы размещения объектов. Теперь это не какие-то точки на полу, а четко можно видеть контуры размещаемого объекта. Вот прям мега полезная вещь. Это были главные моменты, которые я отметил для себя, поиграв в сборку Мистик. И я ни слова не сказал про оружие, так как здесь крепкая база. Последняя версия бумстика, плюс другие пушки. Приятно, что тут нет розовых, красных, оранжевых и других стволов, потому что они уже перебор. В то же время положение некоторых пушек это прямо 2010 год, и их лучше убрать вовсе. Оптика не без косяков, но вроде пойдет. Имеются также новые аномалии, артефакты-помощники, артефакты с перками, Screen Space Shaders и многие другие моды, которые уже являются базой для всех сборок. Переходим к установке сборки. Установка сборки Mystic на мод Stalker Anomaly. Например, вы захотели поиграть в сборку. Вы можете ее скачать. Либо с сайта APPRO. Здесь есть подробная инструкция всего, что нужно делать. Все очень просто и понятно. В любом случае вам нужно скачать 4 архива. Либо вы можете их скачать из Discord канала разработчика. Также 4 архива. Далее очень важно, не ставьте сборку на диск C, если не умеете настраивать Windows, а также важно на время отключать брендбауры, защитники и антивирусы. В 99% случаев по вышеуказанным причинам сборки не устанавливаются. И не используйте WinRAR для распаковки больших архивов, лучше пользоваться 7-zip. И я думаю, не нужно объяснять, почему репаки на сборке делать не будут. Итак, мы скачали 4 архива. Распаковываем первый. Заранее я сделал папку Anomaly Mystic. Теперь идет самый сложный этап установки. Это первый запуск мод-органайзера. Я показываю, как это было у меня. Вначале вылетела вот такая ошибка, у вас ее может и не быть. Потому что у меня на ПК очень много сборок и других мод-органайзеров. В этом окне нажимаем Browse. Далее просто выбор папки. Мод-органайзер уже видит какой-то профиль. Но модов еще нет, так как мы не установили еще 3 архива. Мод-органайзер пока можно закрыть. Находим в корне папку mods. И кидаем туда содержимое второго архива. Точно так же распаковываем архив 3 и архив 4. Делаем первый запуск сборки.
Любую сборку всегда нужно запускать через мотоорганайзер. Обновление я еще не ставил, это будет позже. Выбираем профиль Autumn. Теперь нужно указать, где находится файл лаунчера Anomaly. Он расположен в папке, куда вы распаковали архив номер 1. Далее нужно указать папку, куда распаковали первый архив. На этом установка завершена, но нужно будет поставить еще патчи и фиксы. В сборку уже можно зайти банально для проверки работоспособности. Переходим к установке обновлений. Как и ранее, их можно скачать на сайте APA.Pro, либо в Discord-канале разработчика. В данном разделе будут актуальные патчи, так что цифры могут отличаться от моих. Имейте в виду, что возможно нужно будет перекачать все 4 архива с выходом очередного обновления. И нужно будет все вновь повторить, то есть всю установку. Ставим актуальный на сегодняшний день фикс. В принципе, его даже может и не быть. Видно, что папка профиль. Кидаем его в корень Anomaly Mystic. Все, можно играть. Опять же, техподдержка, какие-то изменения, анонсы и так далее. В первую очередь, все это будет в Дискорде разработчика. Немного слов от автора сборки. Это мой первый опыт сделать что-то свое по сталкеру. Я большой фанат этой игры, и мне сильно нравятся фриплейные моды, поэтому я решил сделать сборку идеальную для меня. А фишка с 4 временами года мне пришла в голову, ибо такое мало кто реализовал. Так как это мой первый опыт, я старался сделать максимально хорошую и стабильную сборку, но пока это у меня не вышло в идеале. Я обновляю сборку регулярно. Специально для этого я создал Discord-канал, где пытаюсь помочь всем, кому нравится сборка. Поддержка, как я уже сказал, точно будет. И делать я ее буду регулярно, пока мне не надоест Anomaly. Из множества просьб я изменю не очень приятный на глаз осень и зиму по следующем обновлении. Наработки по новым аддонам, я думаю, я еще не готов делать, поэтому пока максимум какие-то правки. Например, авторский перевод модов, что я и делаю для некоторых аддонов, а также разные изменения в коде аддонов, которые в силе сделать. Выводы по сборке. Поиграв в сборку, мне было приятно вновь окунуться в тусовку Anomaly. Некоторые аддоны прям великолепны. Например, взлом ПДА, система размещения объектов, новая мебель и многое другое. Приятно видеть, что моддинг развивается. На что-то прям уникальное и топовое Mystic пока не претендует. Это обычная сборка, содержащая необходимый базовый минимум. Видели сборки, где и лето лучше, и зима более крутая, и по графике были лучше примеры. Но опять же, сборка совсем молодая. И все это можно легко поправить, было бы желание. Плюсы, некоторые аддоны прям шикарны. Но это не заслуга сборки, а автора аддона, как и в большинстве других сборок. Из минусов это вырвиглазные текстуры растительности. Ужасная зима, но это прям очень плохо. Вот хорошие примеры. Не обязательно делать прям чистую зиму, можно позднюю осень или весну. Некоторые прицелы забагованные. Таких положений пушек уже не должно быть в Anomaly. После вот такого на это больно смотреть. Из мода невозможно выйти, не работает кнопка выхода. Баг рюкзака в руках. На фичу это точно не похоже. Возможно, когда ты смотришь видео, всего этого уже нет. И сборка выглядит совершенно по-другому. И помните, вначале я сказал, почему именно Mystic и как название отражается на проекте? Никак. Это просто название. Это был краткий обзор сборки Mystic. Пожелаем автору успехов в разработке. Ну что, выживший? Вот и подошло к концу сегодняшнее наше приключение. Огромнейшее спасибо всем, кто посмотрел данный ролик. Пишите, что думаете о сборке, какую сборку считаете лучшей, какие аддоны понравились и так далее. Впереди еще много всего интересного. И я буду здесь. Пока, друг. До новых встреч. Это был Крамер. Конец сообщения.